Всем ребята, меня лайк не поставили. Знаете, я болею, кашляю, так сильно. Вот, видите, сижу. Я даю привет. Семейка Z. Привет! Я всех очень люблю. Я иду в садик и школу. Из праздника пока не получилось, но я пока, знаете, пойду в Адер. Поеду. Не как на машине. На... Едем, да хорошо. Хорошо, как едет не машина, а на рейсе. Она любит, что? Правильно. Поезд. Всегда поездом мы ехали. Я очень с вами скучала. Я ничего не делала. Сидела, мучилась. Папа заскучалась. Я очень вас, очень люблю вас. Все ребята, семейка Z. Ну же, Коль. Я очень вас люблю, семейка Z. Так хотела сказать вам, семейка Z, вы очень умные, мне нравятся дома. Как я боюсь, там призраки. Так не делайте, а я писаюсь. Я вчера видела, как меняют вкусненькие ваш Сёма. Показать? Я бабушке покажу вам светящие палочки. Вот сейчас быстренько покажу. Вот, да. Вот они, светящие палочки. Они светятся в темноте, я смотрела. Вот они, светящие палочки. Они там 2, там 3 здесь. Запуталась там. И написано. Сначала страхуйтесь, потрахите и гоняйте браслетик. Вот, видите браслетик? Знаете, я показала вам гитару. И показала зайку мою, Бартик. И банду я там делала. И я вам показала. Подпишитесь на канал. Ла-ла-ла. И вам дела и хороша. И будете вместе жить здоровыми, сильными. Поцелуйте, скажете. Я ни разу не буду идти в садик. Нужно ждать мой здоровье, не кашля. Вот я ухожу сильно. Всегда. Вам добрым, хорошего, смело и круто. Хочешь покажу? Моей мамы бабушкиной комнаты. Вот я уже у бабушки там. И я уже поспала. Вот кровать у меня. Это бабушка место спит. Всегда меня нос воняет. Нос воняет. Всем пока! Вы смотрели Асафас? Фу, запуталась. Канал Николь. Фу, запуталась. Не это. Лиля Фаниха.